Доброе время суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами я, таролог и проводник Надежда. Мои хорошие, сегодня посмотрим тему общего онлайн-расклада «Стучит, гремит, на пороге стоит». Успокоимся. Можете назвать свое имя. Мои хорошие, не забываем. Расклад общий, не у всех может проиграться, такое бывает. Видеорасклад могут смотреть как мальчики, так и девочки. Трактовка от женщины. Что у вас стучит, гремит, на пороге стоит? Так, начнем. В каких энергиях вы сейчас находитесь? Хочете изменений? Резких изменений. Какая-то ситуация сейчас складывается не в вашу пользу. Вы переживаете, волнуетесь. За эту ситуацию отвечает не только женская энергия, но и мужская энергия. Вы выходите королевой мечей. Властная, уверенная, сильная, стабильная, но и принц пентаклей около вас рядом. Вы здесь или хотите что-то поменять, все сделать по-другому, как-то наладить другие общения и с третьими лицами, и с принцем пентаклей. Принц пентаклей находится в ваших энергиях. Это говорит о том, что действительно вы ему неравнодушны. Здесь он сам хочет все поменять в своей жизни. Вы с ним или договорились, или разговаривали об этом. Как-то пошло не так. Ситуация поменялась и не в вашу пользу. Но это ненадолго. Дайте время. Не торопите, не спешите. Так, на что вам дают время? Этот мужчина император. Он действительно скажет вам то, что вы давно от него ожидали и слышали. Он к этому готов. Хотя преграды и препятствия есть, как с вашей стороны, так и с его стороны. Иногда вы очень придирчивы. Начинаете очень много выискивать ненужные какие-то и обращать внимание не на нужные какие-то, проблемы, ситуации, не то сказали, не так повели сами себя. Касаемо женской энергии, мужской энергии, вы начинаете переживать, волноваться, но обиду долго в себе храните, держите, не прощаете обид. Отпустите ситуацию, которая сейчас больше всего вас волнует. Она сама рассосется. Понимаете? Здесь налаживание идет личной жизни. К этому пункту вы еще вернетесь не раз, личная жизнь. Но мужчина, или вы в треугольнике, или он в треугольнике, сейчас в ожидании денег, в ожидании пентаклей, в ожидании какого-то разрешения. Может быть, он от вас ждет, что действительно что-то будет по-другому. Кроме данного мужчины пентаклевого, здесь у нас еще и мечевой появился. Мужчина властный, уверенный, сильный. Но знайте, пентаклевый мужчина – император. А вот мечевой мужчина считает себя таким зазнаистым, гордыней. Я. Что еще у вас гремит, стоит? Гремит, стоит на пороге, шумит, колокола бьет. Будете разговаривать с третьими лицами. Не скажу, что разговор будет неприятный. Здесь вам нужно смириться с какими-то поставленными от них задачами, с какой-то ситуацией. Смириться. Не выходить с ними на конфликты, не доказывать им. Это бесполезно. Они вас не слышат. Отпустите ситуацию. Она разрулится без вас. Не тратьте на это силы. Иногда вы начинаете думать, переживать, волноваться. Ночами не спать. Все у вас будет по судьбе. Я не скажу, что сейчас вы идете по дороге, которая предназначена вам. Нет, вы сейчас не по этой дороге. У кого-то проходит 10 дней, у кого-то проходит вот какой-то день в 10 утра. Вы узнаете такие перемены, которые
заставит вас радоваться, заставит праздновать эту победу. Все-таки одерживайте вы победу. Вы этого заслуживаете, не забывайте. Денежная энергия будет тормозить. Не так сильно, но будет тормозить. Такой будет, вы знаете, такая будет вот ситуация. Вы этого ожидаете, но произойдет все не по вашему плану. Не переживаем за это. Всему опять идет информация, всему свое время. Вот он нас стучит, гремит на пороге. Стоит у нас мужчина. Он никуда не уходит. Он никуда не уходит. Будете выбор делать вы, но только не ошибитесь. Уже информация была, такая женщина наподобие приходила, так как мужчина может как-то, вы знаете, в самый последний момент отступиться. Вы на него надеялись, планы, а он может отступиться. Для чего он отступается? Вот отступление его для чего? Он ждет от вас помощи. Вы здесь должны брать быка за рога, сами двигать эти отношения с ним, сами. Он с любовью, с нежностью идет в вашу жизнь. Мужчина непростой, у кого-то проиграется в данный момент, он сейчас находится, но вы должны сами. И этот мужчина открывает вам дороги на Пентакле. С ним действительно будет где-то сложно, но с ним просто. С ним просто от того, что какие-то сложные моменты, они будут проходить. Не зря изначально говорили, всему свое время, не спешить. Они пройдут. И открывается дорога на Пентакле, вот именно ту дорогу, которую вы ждали. Дорога на любовь. А это очень важно. Это очень важно. Любовь спасет мир. Когда у нас есть любовь, у нас есть здоровье, у нас есть успех, у нас есть планы, мы фантазируем, мечтаем, мы хотим этого. Если в данный момент у вас есть в сердечке любовь, действуйте сами. Не ждите от мужчины, когда вот он к вам проявится. Так, другую колоду возьмем, посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что у нас стучит, гремит, на пороге стоит? О! Вылетели карты, не буду убирать. Есть женщина в вашем окружении, которая вам во многом поможет, подскажет. Эту женщину послушайте, выслушайте. Изначально она вам не открывала свою душу, свои тайны, свое сердечко, как-то не старалась вам помогать, а здесь она встает на вашу сторону. Вот эту женщину слушайте внимательно. Здесь еще у нас идет то, что аркан дурака. Не все люди будут с вами честны, не все люди. Но у вас интуиция работает на все 100%. Прислушайтесь к своей интуиции. Вы отбросите энергию дурака и энергию повешенного. Они отойдут в сторону. Вам самое главное не бояться рисковать. Риск – это ваш конек. Но вы рискованная женщина. Даже если вы проигрываете, немножечко попереживаете, поволнуетесь, но в конце концов найдете свою середину, где поступить так, где поступить так. Иногда теряете контроль над собой, но это говорит о том, что контроль вы можете терять над собой, какая-то ситуация не разрешилась, и она вас выбила из колеи. Но вы быстро находите утешение. Почему-то вы любите одиночество, побыть одной, подумать, поразмыслить. Вы можете думать о любви, вы можете размыслить над своими планами, над своими какими-то рабочими моментами, над своей жизнью. У кого-то проиграются рабочие моменты, здесь как будто будет неожиданностью. Вот семерочка пентаклей, вознаграждение, денежки будете брать. И я не скажу, что денежки плохие, денежки хорошие. Мои хорошие, стучит в окно. Ветер у нас очень сильный сегодня, как ураган. Не обращаем внимания. Энергия дьявола не для всех. Иногда в раскладах проигрывается хорошо, да? Но для вас она с кубкой, 8 кубков вышла энергия дьявола. Вот у нас аркан дьявола выходит, да? Он вам в помощь. Он вам в помощь. Он иногда может вас настроить на такой риск. Ну, риск, еще раз говорю, это ваше прям благородное дело. Рискуйте, не бойтесь. Риск оправдан. Здесь по энергии дьявола часто находятся люди, которые могут вам постелить соломки. Иногда вы этого не замечаете. Они могут делать это за вашей спиной. Я не скажу, какие-то здесь люди к вам
многие с негативом. Нет, в окружении вас находится очень много хороших людей. И вы не бойтесь обращаться за помощью. Действительно, помощь придет вам и будет приходить оттуда, откуда не ждете. Я бы сказала, такой у нас успех, гарантирующий, долгоиграющий. Такую информацию вам сегодня дали, мои хорошие. Пишите свои комментарии, подписывайтесь, кто не подписан, ставьте лайки, вам не сложно, мне будет очень-очень приятно. Я вас всех люблю и уважаю, мира вам всем и добра. Кому нужен более глубокий расклад, вы всегда можете обратиться ко мне в WhatsApp, в Viber, в Telegram, и мы с вами проведем уже более глубокий расклад. До новых встреч!